Лучшим врагом стоит герои, признан Харпунков Иван. Вань, поздравляю тебя с наградой. Как думаешь, уверенно победили? Легко? Ну нелегко, но победили. Что сказать по сопернику? Что им не хватало для заброшенных шайб? Ну, скорости пасов. А у вашей команды за счет чего вы выиграли? Столько много забили. Что у вас получалось? Быстро бегать, забивать голы. Вань, как оценишь игру вратаря соперника? Как всего? Ну, хорошо играл. Хорошо старался? Вань, расскажи, а почему ты выбрал именно хоккей? Ну, кататься, голы забивать, отбивать. Изначально стал голкипером? Или Нет. думал? Сначала нападающим был, думал. Так. А потом А потом вратарей пошел. ты захотел или тебя, ну, как бы попросили? Ну, захотел. Попробовал один раз и пошел. Я тебя понял. Вань, ну что ж, поздравляю еще раз с победой. Давай пропускай меньше голов и